Почему собаки всегда рядом с человеком? Вы когда-нибудь задумывались, почему ваш пес следует за вами по пятам? Это не просто привычка. Тысячелетия назад собаки стали нашими незаменимыми спутниками в охоте и защите. Эволюция сделала свое дело и накрепко связала нас. Собаки – настоящие эмпаты. Они чувствуют наши эмоции – радость, грусть, даже тревогу. Их мозг реагирует на нас точно так же, как на членов своей стаи. Для них мы – центр вселенной, источник заботы и абсолютной безопасности. И их верность – это не просто инстинкт, это их способ сказать «я с тобой, что бы ни случилось». Так что верность собаки – это не какая-то магия. Это настоящая дружба, проверенная веками. Цените своих четвероногих друзей. Подписывайтесь, чтобы узнать больше удивительных фактов.